Владрос, новий рік. Я думаю, що ми з Владоросом в ніч нового року зустрінемося для вас обов'язково. Але, ну скажи, я знаю, що ця змія прийде тільки там в кінці січня, по-справжньому. Але українці, які більшість людей в світі дочитують, думають, гадають, що одягти в новорічну ніч. Я тебе прошу, може, ти повториш це потім, але скажи зараз, що любить ця змія? Я знаю, що вона пізніше буде, але що нам з 31 на 1 одягти? Не, ну можно одеть уже прямо в ночь, значит, на первое. Да. Так, можно и так встретить. Понимаешь, это же состояние души. Угу. Коллективное бессознательное, когда все украинцы будут встречать Новый год все равно 1 января, она может даже больше проиграться, в каком свете вы именно встретите первое. Что да. там будет, что там требуется? А, ну, главные цвета этого года, дорогие друзья, это изумрудно-зеленый. Да. Да? И карминово-красный такой. Ух. Знаете, вообще, то есть такой цвета бордового, а, такого да. там, и так далее. А, поэтому, с одной стороны, изумрудно-зеленый это цвет роста, да, дорогие друзья, это природа, гармония, да. вообще. связан со стихией дерева, а, вот, а. и она, естественно, является ключевой в 2025 году, потому что это, это будет изумрудная значит, деревянная змея. А красный, он именно этот цвет, он от ярко-алого, вы можете вот такие одевать платья, да, да. бордового и глубокого такого ржавого цвета. Просто прекрасно будет вот замечательно. Класс. Да, да, почему красный цвет? Потому что а, а, именно дерево, огонь а, на. на <свят> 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 ну давай, давай. Вогня Дерево с вогнем, один одни дополни, да? Да, очень хорошо также голубые цвета, потому что китайцы не различают зеленый и голубое. Многие говорят, что это голубая будет змея. А также очень благоприятно, чтобы финансово был удачный год в золотом встречать, да? Да. А также благоприятные всякие бежевые такие цвета, нюрдовые, да? да, типа пудры какой-то, знаете, бежевый, такой-то mm -hmm. кремовый. А, ну и если вы хотите знать по знакам зодиака в каких цветах встречать <свечать> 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 mm -hmm. Новый год, могу вам сказать. Для Овна красный, оранжевый, ярко-желтый. Будет супер классно, да? Такие яркие, энергетические. На цветах <свят> подчеркнут такую силу, уверенность. Поэтому, на, там, где у тебя там красно-оранжевая, ярко-желтая рубаха какая Я буду совет искрано одевать. И до да, благоприятно в зеленых, коричневых и изумрудных тонах. Да, и да, раку в серебряных, кремовых, жемчужных. Вот. Льву, конечно же, золотой. Да. Глубоко-пурпурный, может быть, ярко-желтый. Значит, дева серый такой, постельно-розовый такой, может даже белый, нормально вам пойдет, да. Весам постельный, голубой, лаванда, нежно-розовый вот такой, да. да. Скорпион, можно даже одеть такой темно-бордовый, да, вот такой красный, прямо, да. вот ржавый вот такой, да. Стрельцу золотой, оранжевый, бирюзовый нормально так пойдет, за счет такой металлик, вот, да. немножко вот так, такой yeah. всякие пастельные тона вот козерогу чтобы не сильно не высвечиваться, да. а Для Водолея пойдут тоже такие фиолетовые металлические тона, ну и голубоватого цвета тоже в принципе mm -hmm. нормально. А рыбам светло-голубой нежно-розовый, серебристый и, конечно же, изумрудный. Да. Ну, ты знаешь, Владрос, лучший колер, який ты сказал в цьому перелику, был постельный. Кому кто сможет встретить этот день, эту ночь, этот ранок с человеком, которую любите, прекрасно. Владрос, дякую тебе, дорогая, за прекрасный эфир. Мы с Владом встретимся буквально уже скоро. Только я сказал, что надо есть еще. А господи, давай, что же есть не треба, давай. Змея больше всего уважает кролика. О боже, это в тушеном, запеченном виде, да. Птица может, если сильно пригнуть, да, уриса, ну. индейка, то есть мясное блюдо, она хищница, змея, то есть а -а -а. нужно, чтобы была утка и обязательно много яиц, потому что змея всегда охотится за гнездами, где птиц, да, где есть да. яйца. Окей, прикольно. Владрос, дякую. Ну що, друзі, пишіть чи хочете. Я думаю, Влада, запрошу в нічний ефір. Що, думаю... Ще легкі так. закуски, такі, взагалі, вот, хороші всякі. А ще хтось приготував Владрос, то ще взагалі ідіально було. Я дуже дякую цим людям. Так, Владрос, дякую тим за ефір, друзі. Ми з Владом будемо в новорічну ніч, плюс-мінус. Чекайте, знаєте, що буде завжди цікаво. Владрос, дякую тобі, дорогасеньки, до зустрічі.